Сегодня у нас 15 июня. Погодка немножко чуть-чуть испортилась. Жара спала. Дождик прошел. Сейчас вот пасмурно на улице. Градусов. Сейчас часов 12, наверное. 20 градусов. Трава мокрая. Сейчас дождика нет. Решила пойти пополоть. Девчонки убежали где-то с бабушкой. Бабушка приходила. Убежали с ней цветы садить. Андрюха пока уснул. Оставила его с бабушкой со своей. Пошла полоть. Прополола вот уже 3 гряды луков там. Прорыхлила все. Тут грядку зелень. Горох прорыхлила, прополола. Колышки вбила. Там в огуречной теплице все прополола. Там перчики у меня сидят еще. Перцы прорыхлила. Тут в помидорах все прибралась. Ну, полоть не стала. Полола недавно. Оборвала все нижние листья до первой кисти с помидорами. Всю гору вытащила в компостную яму. В компостную кучу, надо сказать. Эти пасынки все убрала. В теплице стоит жара вообще. 38, что ли, там кажет. Опять жара. Сегодня ночью дождик немножко прошелся и все. И по новой жара. Села отдохнуть. Посижу, повяжу маленько.
побежали меня к бабушке погостить. Бабушка моя старая кушать пошла. Пока я полола, она сидела, водилась с Андрюшей тут на улице. Сейчас пошла обедать. Дел еще полно в огороде. Викторию надо тоже попалывать, рыхлить. Птички все на грядках что-то ищут. Вроде все отсажено, семян нет, у кого тут клевать. Батун у меня пошел, который я срезала, в рост начал идти. Свеженькие листики пошли. А огурцы так и не сходят, которые подсаживала, еще до сих пор не видать. И те, которые сидели, что-то на месте сидят, вообще не растут, не знают, что нынче им надо. Не хотят они у меня сегодня нынче расти. А у нас поспела первая земляничка. Вот такие ягодки. Там еще немножко и заморозила очень много. Черные цветочки. Ну вот первые. Тут немножко не доспела. Зря сорвала. Земляника садовая. Там у меня вот в углу, в конце ну, вон там в уголочке грядка небольшая. На полоте ее тоже зарастает. Ну вот первый урожайчик. А Виктории нету еще. Вообще ни одной ягодки. Тоже много подморозила. У нас резко налетела тучка. Там гремит где-то вдалеке, немножко сверкает. Температура 25 градусов. Но сейчас, где-то сейчас скажу, время-то 6:30 вечера. Дождичек небольшой идет, он в бочку у нас капает. Но свежо так хорошо стало. Витя только что приехал с халтуры. Сейчас пока поест туда-сюда и на работу в ночь. Гремит. Тучка. Всем доброе утро. Сегодня 17 июня. Сейчас 7:30 утра. Витя Лизуньку повез в садик. Сейчас на градуснике 21 градус. Чуть-чуть маленько прохладненько. Ну так свежо. Вчера у нас пыталась быть гроза. Но нифига, все мимо прошло. Погремело, посверкало, напугало только и все. Утром сейчас чуть-чуть небольшой дождичек прошел. Даже бочки не наполнил. Пойду открывать теплицы.
Сейчас уже почти 11 часов. Вышли с Андрюшкой погулять. Сходили до почты. Купила еще 3 пакетика бобов, потому что все бобы, какие я садила вдоль картофельного поля, из них из всех зашли только 3 штучки. Больше бобов нет. Хотя были замочены, все, не знаю, что им надо было, то ли из-за жары. Очень не зашел. Ну, почти вот 3 штучки зашли и все. Сейчас вот докупила. Сейчас замочу на день. Вечером посажу. Досажу. Надеюсь, что успеют. Многие говорят, что не успеют. Вчера ездили на Лосинку. Прошла все магазины там, где семенами торгуют. Уже нигде нету семян этих бобов. А у меня был 1 пакетик. Я здесь тоже на почте брала. И остальные были мешок. Мама мне отдала, у нее еще с сада остались. Давно-давно лежали. Она говорит, да ничего им не будет. Что и какая разница. И вот я их тоже посадила. Больше покупать-то не стала. А они вот все как раз и не зашли. И даже из пакетика-то, которые свежие семена, все равно 3 штучки зашли. Вот сейчас купила еще 3 пакетика. Надо пойти замочить. У нас уже опять жара. Не посмотрела, правда, сколько градусов-то. Ну вот жарко уже. Я одела штаны спортивные, футболку, и вот надо идти обратно шорты с майкой одевать. Прямо солнце слепит вообще. Опять жара. Бабушка воду набирает. 2-й раз уже пойдет, кранчик включит, бочки наберет воды. Всем привет! У нас сегодня 20 число июня. Ветрище дует вообще неимоверный. Ночью еще начался вечер. Это ветер. И вот у нас такая старая тепличка была. Немножко была сломана. Короче, ветер ее всю уже разнес. Вот так уже все разбирается. Кошмар. Сейчас бы купить лист бикарбоната. Но как его приделывать при таком ветре? Никак не сделаешь. А тут уже с этой стороны и даже уже вот торец его начинает разбираться. Вот тут эта форточка открыта, ладно, тут уже все. Сегодня буду варить рассольник. Поставила вот мясо сюда варить. В мультиварке варим кролик, потому что он долго, ну чтобы мягкий был, не жесткий. В мультиварке варю, часа на 2 ставлю, он хорошо проваривается. Потом от костей снимаю мясо и в суп уже ложу. Поставила перловку варить. Перловку я варю отдельно, потом добавляю ее в суп. Потому что если так добавишь, мне не нравится суп, как будто как сопливый от перловки. Картошечку я уже почистила. Морковку, лук. Сейчас это все буду резать. Потом еще огурчики соленые порежу. Лук я люблю резать очень мелко. Только если супы готовы, когда с капустой, тогда я его не стараюсь мелко резать, потому что он в капусте затеряется, там не так видно. Не люблю, когда крупные куски лука плавают в супе. Среди капусты он теряется, поэтому можно и крупнее. Не заморачиваюсь. А вот другие супы, если без капусты, я всегда режу его очень мелко. Ветрище порой такой, что капец. Даже у меня вон тазик видно гибнется уже все. Кошмар, даже страшно ходить. Ой, что-то вырывает и все. Там торец он открывается тоже.
так-то вот вроде тепло. 21 градус, кажется, солнышко, как бы все. Но ветрище зашкаливает просто вообще. Но он не холодный такой. Я вот в одной футболке хожу нормально. Дуло-дуло у нас ветер. И в итоге света нет. Сейчас позвонила знакомая, они в начале поселка живут. Тоже у них нет света. Сосед сказал, что по всему поселку нету. Здорово вообще. Только варить поставила. На чердаке там что-то брякает, понять не могу. Прям так сильно, как будто что-то падает. Бум-бум. Залезть и что ли поглядеть. Прям что-то как-то это страшновато. Ветер такой зашкаливает, что даже порой страшно, что что-нибудь где-нибудь слетит и долбанет. Даже на улицу-то страшно выходить. Решила я все-таки слазить на чердак. Это меня любопытство берет прям. Что там брякает такое? Теплица бедная. Ночью. Ужас, ветер. Че не понимаю. Что это тут? Ведь такой стукоток прям стоял, как будто прям бросают что-то. Бум-бум. Тут все нормально. Нигде ничего не упало. Кровать у Лискина стоит тут. Как стояло, все так и стоит. На полу ничего не валяется. Тут у нас пакеты со шмутьем. Мы зимние заносим сюда летом. Зимой наоборот. Где-то у меня Андрюхе кабинзончик отдавали баллоневый, надо поискать. Нашла кабинзончик. Наверное, еще большеватый. Ну ничего, думаю, под низ если вязаный костюм одеть. Нормально будет. Замки все сломаны. Прошивали. Тут прошито, тут он даже не расстегивается. Такой демисезонный, тоненький. На весну, на осень. Ну, возьму. Так и не нашла я, что тут где брякала. Пока вот находилась, пакеты рылась. Вроде все спокойно, тишина. Ничего не понимаю. Что тут могло так брякать? Все тихо. Такой вид у нас со второго этажа. Стекло, правда, грязное. Вот это вот получается старая баня у нас, уже не действующая. Вот это новая баня у нас. О, родители приехали. Отец идет
картошку с утра окучивал. В магазин ездили. Огурчики мне несет. На суп. Просила их купить зеленых огурчиков. Пошла остатки от теплицы отдирать. Ой, какой кошмар. Ужасть. Страшно даже подходить-то. Попробую пока сюда. Всем привет! Пришли ко мне сегодня вот 2 посылочки. Одна из Китая, другая ниточки для вязания. Заказывала это я вот этот костюмчик. Это как повязка типа на голову, я так понимаю. А это вот такой как бодик. Заказывала на 9-12 месяцев. Ну, вроде как, не знаю, конечно, должно, наверное, подойти. Вот оно так хорошо тянется. Тут на кнопочках. Ткань такая, знаете, вроде бы как и хэбэшка, но не совсем хэбэшка. Ну, хорошая ткань. Вообще очень красиво. Заказывала у меня у подружки дочка. У нее в мае был день рождения, но я им ничего не подарила. И вот заказала такую штучку. Очень уж мне понравилось. На лето вот жарко будет. Будут носить. Прямо вообще вот красота. Тут все расстегивается. Это вот спинка. Тут такие рюшечки. Вот так вот это все красиво. Ну, ничего не поглажено, только из посылки достала. Тут резиночки. В принципе, так довольно хорошо тянется. Запаха. Ну, нет, ну, запах новой вещи. Вот как новые вещи пахнут. Красивая очень штучка. Тут вот немножко неаккуратно пришито. Складку сделали. А здесь ровно все хорошо. Вообще, прям мне так нравится. Кнопочки хорошо работают. На 3 кнопочках. Вот. Поедем в Реж. Буду дарить. А вторая посылочка мне пришла от моего любимого магазинчика, где я покупаю пряжу. Называется он вот так, даже ихняя вот лента тут вязаный РФ. Это мне женщина одна знакомая заказала платье вязать. Ой! И мы решили, что заказать в магазине. Ой, вот в этом, в интернет-магазине решили заказать пряжу. Платьишко летнее, ажурное, из хлопковой пряжи. Сейчас открою и все посмотрим. Вот такая ниточки. 3, 4, 5, 3 ряда по 5, 15 моточков. Ну, это я так примерно высчитала. Думаю, что должно хватить.
Ниточки вот такие, называются Коко. Цвет 3878. Это, по-моему, светлая бирюза вроде называлась в там магазине. Значит, спицы рекомендуют. Крючок номер 2, спицы от 1,5 до 2. Я буду вязать крючком. Платьишко уже нашла. Видеоурок вяжут там. Так, что здесь получается? 100% мерсеризированный хлопок. А где у них метраж-то? Вот здесь написано. Мелко было, я и не увидела. 50 граммов 240 метров. Ну, наверное, я буду или двоечкой, или 2,5 вязать крючком. Вот такая вот ниточка. Ну, фокус. Вот. 100% хлопок. Я из этих ниточек уже вязала не раз. Вязала игрушки, вязала платьишки девчонкам своим. Очень мне нравится. Они всякие яркие, красивые есть. Ну вот, буду вязать женское платье. Сегодня сварили пельмешки. Стряпали, в смысле, надо сказать, с Юлей, с бабушкой. Уже сварили их, уже все наелись. Это я вот начала себе вязать туничку. Прямо так захотелось. Но думаю, что мне ниток, наверное, не хватит. Ниточки от фирмы Сиам. Анна 16. У меня было всего 2 моточка. Вот я тут типа разрезы будут. Отдельно вязала 2 вот этих. Потом соединила в круг. И уже вот этот вот узор я вяжу уже по кругу. Сначала связала я вот этих узоров 1, 2, 3, 4, 5. Мне вот сейчас 5 я убавила. Изначально связала 6. И очень широко было. Я все это дело распустила, сделала 5 узоров. Ну, вроде как нормально должно быть. Посмотрим, что получится. Но сейчас я пока эту работу отложу. Вяжу, значит, крючком номер 2. Ну, фокус. Эти крючки я заказывала. У меня их много разных размеров. Вот она как прорезиненная такая ручка. Их я заказываю всегда на Джуме. Очень они мне нравятся. Заказывала одни крючки упаковку. Там были. Но у них были номер нарисованный, написанный. Вот, фокус наконец-то. И он быстро стерлись все номера. И сейчас вот они у меня лежат. И как бы неудобно. Не знаешь, какой номер. Так, на глаз, наугад. И вот здесь они вытаскиваются. Они вот здесь не прорезиненные, а как пластмассовые. Ну, ручка тоже удобная, такие формы ручки, все. И вот здесь вот они вытаскиваются из ручки, железный крючок. А эти так плотно, он через всю эту, вот до сюда вот доходит. Вот это вот дырочки, и через них вот прям видно, что там вот железно-то идет до сюда, что не вылезет. Очень удобные вообще крючки. Вот он прорезиненный, вот он гнется. Вот. Я заказала себе много всяких разных размеров. Вот они мне очень нравятся.